Ездили по выездному автосервису 140 километров по такой дороге. Ехали ремонтировать Мерседес. У него какая проблема была? Получается, вылетел ролик обводной, порвался ремень. И, в общем, человек на трассе остался. Вот, ролик этот нашли. Ремень у него был запасной. Задача была привезти ролик и все это установить. Ну вот, в общем-то, по такой дороге мы поехали. Это у нас было 22 февраля 2025 года. Машину сделали благополучно, все нормально.